Так, всем здравствуйте. Приехал сегодня на ремонт вот такой вот Stealth Viking. Проблема стука двигателя. Со слов хозяина, снегоход был перевернут и пролежал долгий период на правом боку. Его потом перевернули, запустили, доехали до дома, ну и пошел продолжаться звук с увеличением. Вот. Сейчас как бы по запуску на холостых этого звука не ощущается, но при увеличении оборотов двигателя он начинает прослушиваться. Сейчас запущу. Вот сейчас ничего криминального нету, ну вот. На холостом нету, газу даешь. Будем сейчас диагностировать и, соответственно, далее, скорее всего, это будет разборка двигателя. Итак, послушав двигатель, ориентировочный звук отдается с переднего цилиндра по ходу движения снегохода. Соответственно, диагностируем его. Вот. Для диагностики нам необходимо разобрать воздушный фильтр, снять кожух вариатора, выкрутить свечку. Вот. Проделываем следующую операцию. Берем, проворачиваем двигатель до тех пор, пока поршень не займет верхнюю мертвую точку. Это можно делать как, в любую сторону, независимо там вперед, назад, без разницы. Проворачиваем его можно вперед. Все, у нас занял верхнюю мертвую точку. Не обязательно тут прямо вымерять все досконально, оно прощупывается и так. Соответственно, заняли верхнюю мертвую точку. Немножко проворачиваем двигатель по ходу вращения, чтобы поршень пошел вниз опускаться. Все, поршень немножко опустился, нам этого достаточно. Ну, я маркером рисовал метки на отливке. Сейчас сведу их вместе. Это вот так вот. У нас, соответственно, поршень чуть ниже опустился, нам этого достаточно будет. Дальше. Берем отвертку. На отвертке я рисовал риску. Чтобы было на камеру видно. Рукой это прощупывается все сразу, а на камеру надо показать, что у нас есть зазор в поршне. И надавливаем на отвертку. Все, у нас провалился поршень, соответственно, с отверткой. Коленвал у нас остался на месте. Как было у нас рисочка поставлена с этой отливкой, так она все и есть. Это означает, что у нас есть зазор между поршнем и коленвалом. Соответственно, он может быть как в поршне, в пальце поршня, либо во вкладышах. Это дальше уже, соответственно, покажет вскрытие при разборке. Вот. Продолжаем дальше. Ну вот, разобрали, соответственно, кусочки вкладышей везде в картере. И, соответственно, вот сама беда. Вот у нас вкладыш раскатанный, его прям раскатало. Он и шире стал, но этот вкладыш только-только начинался. Вот. И здесь шатун еще надо промерить, конечно, но только-только начинал. А вот этот-то он аж посинел. Как его провернуло. И колено тоже. Борозда. Потому что здесь все отлично, а вот здесь вот прям четкая выработка.
Ну, как-то так. Со слов хозяина, снегоход полежал на боку. Ну, потом его перевернули и доехали до дома, и пошел звук. Ну, как бы, не знаю, маленько странновато, конечно, но вот последствия.